Привет, YouTube! Давно не виделись с вами. И я в Корее. Вот на такой красоте сегодня. Просто капец, как красиво. Сейчас переверну камеру, покажу вам. Вы просто посмотрите, какая красота. Там вдалеке маяк. И здесь просто море. Море, уточки. О, дети. Какая красота просто. Здесь мы ужинаем. Сейчас покажу вам все, как выглядит внутри. Маленький постскриптум, пока не зашли внутрь. Сегодня 4 декабря, и у моей мамы день рождения, поэтому мы приехали на море кушать ракушки и всякие разные морские вкусности. Господи, я перехожу дорогу, и главное, чтобы меня сейчас не сбили. Сейчас зайдем внутрь с вами. Кафешка вообще прикольная. Везде очень шумно, играет музыка. В общем, сейчас покажу. Нас встречает вот такая теплая водичка. Здесь можно греть руки. Здесь, наверное, сидят в летнее время, я так понимаю, потому что, ну, это все-таки на улице, и тут прохладно. Такое милое все. Зайдем внутрь. Вот так все выглядит. Там, конечно же, живые рыбочки. Похоже на камбалу. Там как раз то, что мы будем есть. И как все выглядит, очень аутентично. Это такие настойки, что-то вроде самогона, знаете, но настоянного на разных фруктах, корнях, чего-то. В общем, такая штука. А еще это кафе примечательно тем, что здесь останавливались разные знаменитые спортсмены. Бейсбол, футбол, волейбол, что? Посмотрите, сколько там кепок разных, сколько тут разных мечей. И все это с автографом знаменитостей. Так прикольно, конечно. Класс. Футбольный мяч. Баскетбольные мячи. Ой, это, наверное, не баскетбол. Боже, как называется правильно этот вид спорта? Хотя, наверное, это баскетбол. Стена памяти. Здесь расписываются все знаменитости, которые приходили когда-либо сюда. Кубок. Поднимемся с вами, я все вам покажу. Вот такая красотища. Вот такое очень эклектичное и аутентичное кафе. Фух. А сейчас я познакомлю вас с своей семьей. Познакомлю вас со своей семьей. Ее вы знаете, это моя сестренка. Еще одна моя сестренка. Поменьше. Это моя тетя. Анжела. Я Тяханя. Моя бабушка. Мой отчим. Юхамим. И моя мама. Она занята. Вот такой шикарный стол с разными морепродуктами. Господи, все, что я люблю. Что она там смотрит. Смотрите, сколько вкусностей. Сейчас будем все это пробовать. Простые ракушки, какие мидии? Мидии, вон. А подожди ты, не готова, что я делаю?
Ванесса, 이거 좀. 그냥 먹어, Ванесса. 꼭꼭 씹어 먹어. 치즈랑 같이 있는 거야. Маленька, например, кушать горячую не хочу. Лапшу и набери вот эту соль. Лапшу кушай тогда. Лапшу набрать, что ли? Что хочешь, скажи, я наберу тебе. А то вот эти вот эти. где-то 있네. Пробуем мидии с жареным сыром. чашку дай вот эту. 아니야 여기다 놔둬. 자기야 이거 먹을래? 어떤 거 먹을래? 내가 줄게. Как вкусно. 저기 많으니까 어떤 거 먹을래? Ножницы? Вот это надо отрезать. Что надо отрезать? Вот это? Это не отрезать, это прям рви. Вот так. Прям вот этими своими этими рви вот так. Кушай. Прям рви. Вкусно. Замариновала. А здесь мокрый. В общем, мы уже в машине. Едем обратно в город, потому что здесь очень холодно. Здесь не столько холодно, сколько ветер холодный дует. Из-за ветра очень холодно. Нос А отвалится. Соня ТикТок снимает как будто, видео снимает. Соня снимает видео на YouTube. О. Хидори. Чик-чик. Ой, чик-чик. Хидори. Анджисайо. Она анджисайо. В общем, встретимся уже в каком-нибудь теплом месте с каким-нибудь Только горячим лансане. напитком. На этом маленький влог со дня рождения моей мамы заканчивается. И по традиции ставьте лайки. Подписывайтесь на все мои социальные сети, которые будут указаны ниже в инфобоксе. Я вас люблю. Вас целую. Обнимаю. И до новых встреч. Пока-пока.